Чітко розумію, будь-який геноцид, знищення великої кількості людей за національними ознаками не може бути наслідком військової операції. Це зрада. Для многих украинцев саме він стал переломным моментом. Стал он відліком новой истории и для Аркадия Дабаяна. Я, как и все мы, тревожно наблюдал за тем, что происходит на площади Центральной площади Киева. Я, в общем-то, где-то понимал, что какое-то недовольство, какое-то агрессия, которая начинает там формироваться, развивается, оно выльется в революционную Но, вы знаете, я, наверное, не ожидал вот оружия увидеть там. И поэтому, наверное, вот та война, о которой мы сейчас говорим, да, действительно, я готов согласиться, началась еще там, в Киеве, началась тогда, когда раздались первые выстрелы. Спочатку Майдан, згодом кримські події. Все розуміли, Россия не зупиниться на В Втім, такого вероломства від сусідів не очікував никто, навіть в страшному сні. Совершенно было понятно, что сам по себе Крым, как территория, он, безусловно, важен для России. Он важен для империи, потому что это и важная стратегическая точка, и важная точка амбиций их руководителя. Но Крым, а Крым не имеет связи с Россией э, транспортной артерии. И совершенно стало понятно, что вся эта геополитическая борьба будет заканчиваться войной. Им нужна связь, коридор, территория. Дабахяну сублывого гострус прийняв зраду кулышних добрых соседей. Тому, что в сердце завжди жил біль за зраду Иншу, его, вірменського народу. Я вижу несколько параллелей. Первое это, конечно, м -м -м сосед. Сосед, который оказался вероломным. Сосед, который, в общем-то, многократно сообщая у единстве народов многократно подтверждая глубокие связи, семейные связи, существующие между этими двумя странами, вероломно напал в тот момент, когда нам было максимально тяжело. И второй момент, вы знаете, я, если мы говорим о наиболее известной и яркой трагедии армянского народа, вот столетия которой на днях мы все отметили, отметили скорбью, отметили определенным покаянием. Вы знаете, я, может быть, не так хорошо знаком с деталями истории этих событий, но отдаю себе отчет в том, что любой геноцид, любое уничтожение огромного количества людей по национальному признаку не может быть следствием только какой-то армейской операции. Это предательство. Предательство соседей. Предательство каких-то людей, которые указывали на эти семьи. Уверен, что это, это событие не было одномоментным. Люди прятались, люди старались уйти от этих смертей и спасти свои семьи. Ведь кто-то же указывал на то, где они находятся, указывал на то, кто армянин, кто нет. Для меня во многом выливается в достаточно предательском отношении России по отношению к Украине. Нельзя, мне кажется, всего лишь только потому, что э, какие-то амбиции, которые существовали у внешней политики России, связанные с правительством Януковича, нельзя по этому поводу, будучи э, огромной сверхдержавой, просто напасть на это государство и силой утверждать э, свои идеи. Утверждать путем братоубийственной войны. На мой взгляд, убийство, е е е которое сегодня... ...происходит на е востоке Украины, это е война, в которой брат убивает брата. В неоголошеній війні, треба сказати чесно, українська армія виявилася не готовою протистояти росіянам. Їх армія воювала чи не весь час після розвалу Союзу, тому мають зброю, кадровий резерв. Без належної екіпіровки, без сучасного озброєння які шанси були у наших хлопців. Саме тоді в країні народився потужний волонтерський рух. Аркадій Дабаян, як людина патріотично налаштована, допомагав армії з перших днів протистояння. Перша допомога була пасивною, давав гроші, але страшні події на фронті змінили ситуацію. По-настоящему вот волонтерской деятельностью я начал заниматься тогда, когда произошли события по Доловайскому. Вот в этот момент времени для меня стало совершенно понятно, что позиции отстраненной помощи – это, как вы знаете, что чем смогу, наверное, недостаточно. И в этой связи я достаточно, наверное, поздно включился в эту работу, но вместе с тем для той работы, которую мы проводим, а она связана в основном как раз с ремонтом и модернизацией боевой техники, она как раз получила вот тот вектор, то направление, которое до сих пор движет нами. Війна изменила ставлення пересічних громадян до військових. З дещо з верхнього, мовляв, нічого не роблять, тільки гроші проедают Тепер людина в формі стала викликати гордість. Змінилися і самі військові. Більшість з них отримувала свої зірки на полігонних навчальних війнах. Тепер все справжнє: і війна, і заслужені кров'ю та потом зірки. Ви знаєте, коли сюди, в Ніколаїв, повернулася 79-та бригада, ми вперше столкнулися, я вперше столкнувся з технікою, яка побувала в боях. Вы знаете, конечно же, это железо, и отношение к ней э, принципиально, наверное, не изменилось, но появилась какая-то эмоция. Потому что, э, вы знаете, техника, которая повреждена, которая разрушена, изрещена осколками снарядов, формирует осознание того, что она действительно выполняет свою функцию. И с одной стороны, это ощущение того, что ты пытаешься каким-то образом в голове спроецировать события, в которых она была задействована. Ну, если мы говорим, например, о какой-то машине, которая полностью посечена осколками, то в голове порождается какая-то картина, собственно, взрыва этой мины, этих осколков, людей, которые могли спрятаться за этой машиной. Одним словом, она формирует определенные проекции войны. Я всю жизнь так или иначе, как мальчишка, был связан с военной техникой и с техникой вообще, но никогда я не рисовал этих проекций в голове. Миколаївщина радо и захопленно встречала всех своих героев, які поверталися у короткую відпустку. А потім знову ротація, знову на схід. Як їм вдавалося вистояти, тим більше перемагати, напевне, ніхто не знає. У тієї української армії не було нічого. І тоді своє місце на передовій зайняли волонтери. Сьогодні Ніколаїв. дійсно територія, яка оказалась, скажімо, на путі розвитку Новоросії, в том плане, в котором ее изначально предполагали. Я говорю о плане объединения через Николаев, Херсон и Одессы, Крым, Приднестровье. Нежелание, кардинальное нежелание таким образом интегрироваться вызвало внутренний протест. Почему именно в Николаеве этот протест перешел в практические действия? Наверное, это просто более активная позиция населения. Может быть, более активная позиция молодежи. Возможно, это внутренняя готовность поддержать, практически поддержать то, что сегодня может стать на пути у агрессивно настроенного соседа. Аркадий Дабаян взял на себя, мабуть, наиважчую работу ⁇ ремонт, відновлення и модернизацию військової техники. Майже вся вона родом з радянських часів. Тоді питаннями додаткового захисту бронетехніки ніхто не переймався. Оборонпром працював відмінно, та й потреби не було. Понівечини БТР одразу замінювали на новенький. Сьогодні Україна не може собі це дозволити. І тоді функції держави озброювати, ремонтувати, взяли на себе волонтери. Ще у времена час... Второї мірової війни. подобными конструкциями защищались от кумулятивных зарядов. Вместе с тем так случилось, что к моменту проведения этой военной кампании на нашей колесной бронированной технике, это БТРы, БРДМы, экраны не стояли. Стало ясно, что машины лично став, просто погибают от выстрела гранатометчика. Поэтому мы вместе с конструкторами в этой работе использовались разработки, которые, в общем-то говоря, внесли волонтеры, но, безусловно, использовались и знания конструкторов. За время реализации этого проекта было установлено 150 кумулятивных экранов. Были мы под Дебальцем Логина. Тогда 79-я бригада, первый батальон, выполняла боевую задачу прорвать окружение и вытащить оттуда людей и захватить деревню Логина. Якраз та екран і спас життя парня. Попало два РПГ в БТР. Реально на глазах попало два РПГ. БТР не не получилось спасти, ну люди остались живыми. Відновлення і модернізація це один бік волонтерської роботи. А є ще техніка, яка не брала участі в бойових діях. Втім, зусиль на те, аби вона просто зрушила з місця. Волонтери докладають не менше. Техника не могла храниться таким образом, даже в случае, если ее не расхищали. То есть то, как ее хранили, и то, сколько времени она хранилась, даже если к ней вообще не подходить и не расхищать, после этого хранения нельзя залить в нее жидкости, поставить аккумуляторы и поехать воевать. А второй момент, безусловно, хищение и воровство. Причем я бы разделил его на две составляющие. Первое. Это воровство с целью примитивной наживы. Вторым аспектом является вот это, знаете, это военная неразборчивость в порядке исполнения приказа. А есть еще крымская техника. От некоторых экземпляров остался только остов. И ради правды треба сказать, что крымчане тут ни до чего. Техника, которая перед передачей была введена из строя. Просто перерубались электрические кабеля, перерезались трубки, пробивались а и правильнее сказать прорезались шины машин выводились из строя рулевые управления цель предельно проста не дать ни при каких обстоятельствах этой техники выйдя за пределы крыма оказавшись на континентальной украине развернуться и принять бой они вышли из крыма теоретически они должны были быть в хорошем состоянии практически как минимум все двигателя надо перебирать все двигатели Электрика порезанная, побитая, там, порванная, пришлось восстанавливать, цеплять. Внутри там все повыкручивано. Эти танки э, сейчас выведены э, из Артемовска, находятся здесь по перемещению и потребуют тоже восстановления, анализа их состояния. Надеемся, что в основном они будут возвращены в строй. Скільки таких танків, БТРів, іншої техніки відновили волонтери важко порахувати сотні одиниць. І скільки ще попереду? Волонтери теж стали військовими людьми, тільки на своєму фронті. Не менш важливому для перемоги. Я действительно знаком с большим количеством людей, которые занимаются волонтерской деятельностью, и могу сказать, что это всегда патриот. Это всегда человек, который способен не просто э, участием эмоциональным поддержать свою страну, но и непосредственно принять в этом участие, будь то финансовое или физическое. Большинство тех людей, которых я вижу рядом с собой, это те люди, которые осознают, что сейчас, принимая участие в этих проектах, они, безусловно, жертвуют своим временем, какой-то эмоцией, какой-то, может быть, радостью отдыха. Однако отдают себе отчет в том, что жертва – это несоизмеримо меньшая в сравнении с теми жертвами, которые сегодня несет армия на передних рубежах обороны. Первый вопрос, что ты можешь сделать для, сейчас для страны? То есть помимо того, что разогнать Николая Весипаров, что ты можешь еще сделать? То есть я механик, значит, я могу ремонтировать. И, соответственно, вышел на 79-ю и еще в марте э -э, пришел помочь. В августе был уже такой реальный драйв в плане волонтерского движения. Э -э, люди подключались, подключались самые разнообразные люди. Это кажется, что патриот, который что-то хочет сделать, он как-то должен особенно выжить. Да, светлые лица там, и так далее. Нет, приходил самый разнообразный народ, буквально в смысле от 16 лет и заканчивая 70-летними стариками. Вы знаете, очень важно просто, когда военные видят нас, и когда они видят, что кто-то приходит помочь любыми средствами, это на них очень влияет. Бывают моменты, когда опускаются руки. Втім, он не привык оставить работу незавершенную. Невеличка зупинка и иди дальше. Видовый силы допомагає родина та вера. С точки зрения религии нет выше подвига, чем отдать свою жизнь за други. Своя. И в этом смысле религиозная важность того, что делают наши войны, безусловно, очень высока. Мы, волонтеры, решая те или иные волонтерские задачи, обеспечиваем эту деятельность. Если мы говорим о ремонте техники, то мы занимаемся тем, что стараемся максимально сберечь жизни наших солдат. Наверное, говорить об отношении церкви к тому, что делают волонтеры, надо было бы с теми, кто служит в церкви. Если же говорить о религиозности в моем представлении об этом, то человек, который помогает, воину, защищающему свою землю, защищающую землю своих предков, защищающим свою культуру и свою семью, на мой взгляд, не вступает никакой диссонанс с верой и Богом. Армянская церковь, которая находится в Украине, есть украинская епархия армянской апостольской церкви. И всегда мы молимся за, не только за Армению, и вместе с Арменией и Украиной, чтобы в Украине был мир, во-первых, чтобы украинский народ жил хорошо, чтобы в стране был стабильность. Мы всегда молимся во время богослужения. Война – это Я боюся війни. На війні вбивати людей. Я не хочу, щоб вбила моїх їх бабу і тата. Я не хочу, щоб вбила мене. Я хочу жити. Я хочу жити в мирі. Мир це добре. Мир це коли світить сонечко. Люди, де сваряться, не розлучаються і допомагають один одному. Я не хочу війни. Я хочу миру.